Всем привет, друзья! Меня зовут Арсений, и сегодня мы поговорим о питании. Уже миллионы и, наверное, миллиарды часов на Ютубе посвящены этой теме. Еще больше по питанию написано всевозможных книг и статей, поэтому я только расскажу об основных практических принципах здорового питания и о том, что я ем сам. Но для начала поймем, почему это важно. И, хотя это очевидно, многие все равно очень сильно пренебрегают своим питанием. Автовладельцы чаще всего очень бережно относятся к своему автомобилю. Заливают качественный бензин, вовремя меняют масло, проходят техосмотр и так далее. Потому что если этого не делать, машина сломается. И тот же самый принцип действует на человеческий организм. Если пихать в него всякое дерьмо, оно заболеет. Только принципиальное отличие заключается в том, что машина – это кусок железа, резины и пластика, ее можно поменять, продать и купить новую. Чего не скажешь о человеческом теле. И чем раньше ты это осознаешь, тем лучше для тебя. Я это понял только 4 года назад, когда мне было 25, и с тех пор мною было изучено немало материалов по этому поводу и перепробовано немало всевозможных рационов и диет. В результате я смог подобрать такой рацион, который помог мне набрать довольно неплохую форму, но самое главное это то, что на протяжении вот уже 3 лет я вообще ничем не болел. Я просто забыл о том, что такое аптека, не принимаю абсолютно никаких лекарств и чувствую себя лучше, чем когда-либо в жизни. Итак, основные принципы здорового питания. Исключить алкоголь и табак. Кто-то скажет, но это же не питание. Хотя, может, для кого-то это и так, но давайте разберемся. Заходим на Википедию, открываем, читаем. Табачная промышленность – одна из отраслей пищевой промышленности. С алкоголем то же самое. Окей, но при этом алкоголь и табак на 100% являются наркотиками, просто легальными. Заходим на Всемирную организацию здравоохранения и читаем. Алкоголь является психоактивным веществом, вызывающим зависимость. Далее открываем международную классификацию болезней 10-го пересмотра и смотрим. Класс 5. Психические расстройства и расстройства поведения. Заходим. Психические расстройства и расстройства поведения, связанные с употреблением психоактивных веществ. Смотрим F10. Рядом с опиоидами. Опиоиды – это героин. Более того, по вредности алкоголь и табак гораздо вреднее, чем большинство общеизвестных наркотиков. Но как же так? Почему они тогда продаются в обычном продуктовом магазине? А потому что это миллиарды долларов прибыли. Они просто делают деньги на том, что травят население планеты. И в этом смысле табачные и алкогольные корпорации ничем не отличаются от других драгдилеров. Смысл в том, что если вас вообще интересует ваше здоровье, то первое, что необходимо сделать, это отказаться от алкоголя и табака. Я много лет и пил, и курил, и отказ от этих привычек – это, наверное, одно из лучших событий, которые происходили в моей жизни. Лично мне помог вот этот курс. Исключить сахар, соль, жирное, жареное, фастфуд, полуфабрикаты и так далее. Ну, тут я даже комментировать не буду, это и так всем известно. Нужно просто прекратить покупать и засовывать в рот эти продукты. Но здесь необходимо проявить некоторое количество воли. Что я имею в виду? Специалисты по питанию спорят о многом, но единогласно сходятся в одном. Сахар чрезвычайно вреден для здоровья. Сахар – это яд, его нельзя употреблять ни в каком виде. Но при этом он содержится практически во всех продуктах, которые продаются в магазине. И вот ты попадаешь в ситуацию, когда ты приходишь в магазин и понимаешь, что 95, наверное, процентов всех продуктов, которые там продаются, это отрава. Это пугает, но это действительно так. И все через это проходят. Производителям плевать на ваше здоровье, их интересует только прибыль. Поэтому думайте, что покупаете, никто кроме вас о вашем здоровье не позаботится. Есть побольше фруктов, овощей, зелени, ягод, круп, орехов, сухофруктов. Тут тоже, в общем-то, все понятно. Фрукты и овощи лучше есть сезонные, в них наиболее вероятно содержатся витамины и питательные вещества, а с орехами лучше не борщить. Горсточки в день вполне достаточно.
Рыба в целом нормально, лучше морская. А если вы едите мясо, то лучше сделать выбор в пользу нежирной птицы, курицы, индейки и так далее. Проблема с мясом заключается в том, что 90% мяса производится в промышленных масштабах, где, опять же, ради увеличения прибыли используются всевозможные гормоны роста, стимуляторы, антибиотики и так далее, которые крайне неблагоприятно влияют на человеческий организм. Моральный аспект тоже имеет место быть, но об этом мы поговорим как-нибудь в другой раз. Есть куча информации о том, что нужно пить много воды. И это действительно так, но только если ты придерживаешься вот этого питания. Дело в том, что вода будет просто помогать вымывать из организма всевозможные токсины и шлаки, которые попадают туда вместе с этой пищей. Но по мере того, как твое питание будет становиться чище, тебе будет требоваться все меньшее количество воды. Дело в том, что фрукты и овощи состоят на 60-90% из воды, поэтому вы оттуда будете получать ее достаточное количество. Самый неочевидный пункт – это количество потребляемой пищи. Практически все люди в современном обществе хронически переедают. Эта тенденция навязана нам обществом потребления, хотя на самом деле человеку много пищи не нужно. По разным оценкам, разовый прием сбалансированной еды должен составлять не более 500-700 граммов. Большее количество даже здоровый организм не в силах переварить, а это лишняя нагрузка на пищеварительную систему. Есть такая фраза, что из-за стола нужно вставать с легким чувством голода. Дело в том, что ощущение сытости приходит с запозданием, в особенности, когда пища переполнена всевозможными усилителями вкуса. А чувство полного живота, которое мы привыкли считать за сытость, это просто переедание. Конечно, у всех разный вес тела и обмен веществ, поэтому усредненные цифры приводить не совсем корректно. Но если вы городской житель, вы с вероятностью 90% переедаете. Просто попробуйте ради эксперимента съесть половину вашей стандартной порции и вернуться за стол через 15-20 минут. Если у вас останется аппетит, значит вы действительно голодны. Оттуда уже подбирайте свою индивидуальную норму. В любом случае помните, что всегда лучше не доесть, чем переесть. Нехватку питательных веществ организм компенсирует, а работать с постоянным перегрузом для него куда вреднее. Вот такие принципы питания. На самом деле все очевидно, но при этом не забывайте, что каждый человек уникален, и каждый имеет свои какие-то особенности, предпочтения и непереносимости. Поэтому если один рацион подошел одному человеку, то совершенно не факт, что он подойдет другому человеку. В этом смысле учитесь слушать и, самое главное, слышать свой организм. Просто запоминайте, после чего вы чувствуете себя хорошо, а после чего плохо. И на основе этого уже подбирайте свой собственный правильный рацион. Итак, чем же питаюсь я сам? На сегодняшний день я на 99% питаюсь растительной пищей, и мой рацион выглядит следующим образом. Утром я чаще всего не кушаю вообще. Просто потому что не хочется. По утрам я ем только после каких-то жестких тренировок накануне, когда ты просыпаешься уже голодный. То есть примерно 3-5 раз в неделю у меня получается циклическое голодание. Первый прием пищи у меня примерно в 12-15 часов, и на протяжении вот уже нескольких лет это банановый смузи. Основные ингредиенты это 2 банана, вода или растительное молоко. И дополнительно я по вкусу кладу в разных вариациях, в разных комбинациях яблоки, персики, финики, изюм, протеин, чиа, годжи, лен, кунжут, отруби, мед, тыквенные семечки, сельдерей, шпинат, арахисовая паста и так далее. Тут на что хватает фантазии. Второй прием пищи это либо мюсли, либо каши, гречневая, пшеная, рисовая, манная, овсяная, ну и так далее. Все, в принципе, как обычно. В каше я добавляю, опять же, финики, изюм, курагу, орехи и так далее, просто по вкусу. Третий прием пищи, самый разнообразный, он чаще всего у меня после тренировки. Это, опять же, рис, гречка, булгур, макароны, полба, в общем, какие-то крупы, плюс овощи свежие, жареные, пареные, вареные. Но здесь же может быть и любые другие блюда, супы, роллы, ну, в общем, что угодно.
К третьему приему пищи я обязательно добавляю что-то белковое, это может быть тофу, бобовые какие-то темы и в этом духе. Между приемами пищи, а иногда и вместо них, я ем очень много фруктов. То есть, если очень грубо обобщить, мой рацион на сегодняшний день состоит из фруктов, овощей, круп и бобовых. Плюс там всякая ерунда по мелочи, зелень и прочее. Раз в 2 недели я делаю циклическое голодание на 24-36 часов просто по самочувствию. Белки, жиры, углеводы не считаю, ем чисто интуитивно и только то, что хочу. Вот такой вот у меня рацион, но еще раз я хочу отметить, что это только то, что работает оптимально для меня лично. Вы думайте своей головой, пробуйте разные варианты и подбирайте свой собственный идеальный рацион. Тем не менее, я надеюсь, вы узнали что-то полезное из этого видео. Если так, то жмите лайки, подписывайтесь на канал, дальше будет интереснее. Питайтесь правильно, друзья, и всем мир!